вспомнил интересный случай, который произошел вчера. Приехал клиент на замену ограничителей двери Cayenne E3. Это вот эти вот, которые держат дверь в каком-либо положении. Типа вот так, вот так. Меняли мы их из-за того, что они скрипели. Но в результате мы их не поменяли. Клиенту в другом сервисе сказали, что причина в них. Когда он приехал к нам, я вспомнил, что у нас уже такие машины приезжали по поводу скрипа. Можете послушать скрип. Этот скрип устраняется в два простых действия. Берем 30-й торакс и затягиваем два болта, которые на двери. Все, скрип ушел.